In the space of a few years, androids have completely transformed the world in which we live. By letting androids into our homes and factories, the CyberLife company has made them everyday technology. The founder of CyberLife, Elijah Kamsky, is a very discreet man, despite being the CEO of the highest valued company in the world and being voted Man of the Year by Century Magazine, he remains a mystery for most people. That's why we at KNC are so excited to be here as CyberLife opens its doors for the first time. Elijah Kamsky, could you please tell us where we are? Certainly, and welcome. We're currently in CyberLife's production center in Detroit, where all models are designed and manufactured. More than 10,000 androids come off the production line every day. Fascinating. Could you tell us what your goal was when you founded CyberLife? Well, I simply wanted to use technology to carry out all of our most annoying and repetitive tasks so we'd have more time to enjoy life. I imagine you must have faced many challenges. Yes, there were technical challenges. But the hardest thing was to design an object that we would want to welcome into our homes. We had to imagine a machine in our own image that resembles us in every way, that moves, breathes, blinks like us, but yet is smarter and more capable than any human being. Let me show you around. We're here in production unit 4. Could you explain in a few words how the androids are made? Sure, yeah, it's very simple. We use machines to manufacture machines. The removable parts are assembled on a production line, and then we apply a synthetic skin to the whole body. A human operator checks the cognitive abilities with a pre-established protocol, and finally, the android is conditioned and sent out throughout the country. Here's the result. Say something. Hello. I am a RZ-400 model. How can I be of service? You can go now. Our androids are already replacing humans in many fields. For example, they represent more than 80% of all university professors and 63% of all medical staff. Tomorrow they'll replace our soldiers, and who knows, maybe one day our leaders, to make the best decisions in humanity's interest. Come on. Replacing humans with machines has led to record unemployment of 28%. What do you think about the situation? Okay. The first steam engines also caused an increase in unemployment. But no one today would imagine turning back the clock. Artificial intelligence makes everyday lives easier. Nothing can stop progress. What's happening here is inevitable. These days, more and more people choose to live with an android rather than another human being. Does this development worry you? Everything's much easier with an android. They obey your orders without ever complaining. They can cook, discuss philosophy with you, have intimate relationships according to your desires. They never say no. Obviously, they are the perfect partner. Everyone deserves happiness. Why deprive yourself of so-called moral reasons when a machine can make you happy? Many science fiction books tell the story of how machines become more intelligent than us and end up confronting us. Aren't you worried about that possibility? I understand the irrational fears about artificial intelligence, but I assure you, that will never happen with a CyberLife android. They're designed to obey humans. They're machines. They can't ever develop any sort of desires or form of consciousness. Are you sure? I'm absolutely certain. You can trust me. Thank you.
переговорщик прибыл. Спасите мою девочку! Стойте! Вы посылаете андроида? Ну все, мы идемте. Что вы делаете? Это же не настоящий человек! Там ты мой ребенок! Не смейте его в Мое имя Коннор. Андроид прислали из Киберлайф. Он палит по всему, что движется. Уже подстрелил двух моих людей. Снайперы бы сняли его, но он же стоит на краю. Если упадет, вместе с ней. Код деактивации вы применяли? Ну а то первым делом. Вам известно имя? Слушай. Сейчас главное спасти ребенка. Либо ты разбираешься с этой странной машиной, либо разберусь я.
на покупку. Не то я прыгну! Нет, не надо! Я тебя умоляю! Давай, давай, давай! Даниэль! Откуда? Мое имя Коннор! Ты знаешь мое имя? Я много о тебе знаю! Я пришел тебя выручить! Ты в ярости, Даниэль! Но доверься мне! Позволь тебе помочь! Не надо помогать! Мне никто не поможет! Я просто хочу, чтобы это все закончилось! И я хочу, чтобы все прошло! Тебя хотели заменить на другую модель. И ты оскорблен, да? Я думал, я для них родной. Что я им важен. А был игрушка, которую можно выбросить, когда доест! Вы с Эммой были очень близки, я знаю. Ты думаешь, что тебя предали, но она в этом не виновна. Она меня обманула! А говорила, что любит. А сама врала. Она такая же, как все люди. Даниэль, нет!
Выхода нет, Даниэль. Это серьезное преступление. Вопрос лишь в том, отнимешь ли ты еще одну жизнь. Не тебе решать. Сейчас я тут главный. Если умру я, умрет она. Ты слышишь? Как же меня бесит этот звук! Прикажи им, чтобы вертолет убрался! Все, ситуация под контролем. О, я выполнил твое желание. Это твой последний шанс! Упустишь, и тебя точно убьют! Отдай ребенка, другого выбора нет! Я хочу, чтобы все ушли! И автомобиль! Отъеду от города, отпущу ее! Это невозможно, Даниэль! Отпусти ребенка, и я обещаю, тебя пощадят! Я не хочу умирать! Ты не умрешь, мы просто поговорим! Ничего тебе не сделают, я даю слово! Ладно, я поверю. Ты солгал мне, Коннор. На сегодня самое лучшее в разделе домохозяйства. Готовит 10 тысяч блюд. Ну, Зоя, пойдем. На 200 языках и диалектах. И помогает с домашними заданиями с первого класса до университета. Здравствуйте. Вау. Нам нужно что-то для... Милый, это просто класс. Именно то, что нам нужно. А сколько стоит-то? Сейчас на эту модель действует особое предложение. $7,999 плюс беспроцентная рассрочка на 4 года. Двухлетняя гарантия на все детали и функции. Мы берем. Прекрасный выбор, сэр. Идемте со мной, я оформлю заказ. Это FB800. Чуть подороже, но и функции, конечно, гораздо больше. Идемте, я вам покажу. Чуть подороже, функции побольше. Бесит этот хлыщ. Вот она. Ну, конечно, задали вы нам работу. Машина была просто в хлам. Что, говорите, с ней стряслось? Да на дороге. Фургоном сбило. А, ясно. Ну, короче, теперь как новенькая, но пришлось систему сбросить. То есть память у нее стерта. Это ведь ничего? Ничего. Хорошо. Имя ей дали? Дочка дала. АХ-400, запиши свое имя. Кэра. Мое имя Кэра.
собираетесь вернуться домой? Да, пожалуй. Да, пожалуй, на сегодня хватит. Ну-ка, дайте я вам помогу. Спасибо, милая. Миль уже позади. До цели осталось еще 5. Поскорее, пластиковые болваны. Надо закончить к 4. Я знаю, кто ты. Насквозь тебя вижу. Да, это ты, сосуд самого дьявола. Ты тот самый, кто разрушит Детройт. Братья и сестры, мы все должны отречь от греха. Мы должны сжечь андроидов. Идентификация успешна. Заказ номер 847. С вас $63. Подтвердите платеж. Платеж подтвержден. Транзакция выполнена.
Далеко собрался, жестянка? Да ладно. Глядите, вот к нам и жестяночка пожаловала. Посмотри на этого говнюка! Работу увел, а пальцем тронь посыпался! Да! Да! Хватай! Вали! Да, вали! Пусть получит! Марш! Не уйдешь! Мы тебя сейчас порвем, как грелку! Бей его! Давай! Все! Хватит! Разошлись! Ты у нас узнаешь, что к чему. Повредите, будете платить штраф. Когда заберут и твою работу, посмотрим, как запоешь. Ладно. Все, пошли уже.